Торт за 5 минут – это очень вкусно и очень просто. Выбиваем 2 яйца и добавляем щепотку соли. Взбиваем венчиком. К яйцам добавляем 6 столовых ложек сахара и 6 столовых ложек молока. Просеиваем через сито 5 столовых ложек с горкой муки и 1 столовую ложку с горкой какао. Также в тесто добавляем пол чайной ложки соды, которую нужно погасить лимонным соком или уксусом. И еще добавьте в тесто 2 столовые ложки растительного масла. Затем в стеклянную форму для микроволновки смажьте растительным маслом и на дно застелите пергаментную бумагу. Вылейте тесто. Выпекаю в микроволновке 5 минут, но очень важно, после включения микроволновки не открывайте сразу, подождите 10 минут. Разрезаем наш торт на 2 половины и займемся кремом. 400 грамм сметаны, 2-3 столовые ложки сахарной пудры и 1 чайная ложка ванильного сахара. Взбиваем миксером. Также нарезаем 1 банан. А дальше проделайте все так, как вы видите на видео. Торт я украсила тертым шоколадом, после чего можно поставить в холодильник на 1-2 часа, чтобы крем стабилизировался и наш тортик пропитался. Друзья, а я желаю вам приятного аппетита, а также жду вас на своем YouTube канале. Ссылка в шапке профиля.